виске. У него есть паспорт, он не русский гражданин. Он держит в кармане очки и анальгин. Он фигню придумал, он книжку написал. Вынул сердце из груди, ножичком полоснул. Такое сделал дурное дело, убегая родимый, покуда целый, убегая одной, пока не просекли. Кто-то потерялся, наверное, гуляет, ходит по жердочке, ищет породняк, ходит по кругу, громко тоскует, думает, ёбанусь и буду жить долго, ходит по кругу, не приходит никуда. Ничего не видит, вобля дебет-кредит, ничего не слышит, работает голова. Паровой молот, мировой голод, в этой голове бестолку лежит. Список домов, где ни стыда, ни совести, список забытых в метро вещей. Тоненький-тоненький, как голосок у бывшего в Санкт-Петербург врага. Стоит человек и бухает сок. Слишком ему дорога история про желтый дачный песок, про беспонтового лета кусок, про ужин из ганжи и творога. Он потерялся, по жердочке идет, ищет дорогу, никак не найдет. Найдет груду битого стекла, найдет голову убитого врага. Отпусти, триумфальный ворон, отпусти бороду, ходи на понтах по городу, медлительный скороход, истопчичатые площади. Кружным путем по кирпичной дороге, прямо в лапы к весеннему снеговику, по желтой дороге из проема в парадняк, по желтой дороге с опущенным воротом на понтах, из бронец в белые столбы, серые столбы, как бежать и не оглядываться знают практически все. По желтой по дороге, с татошкою вдвоем, в изумрудный город, талый снег несем, на больших надрогах, с татошкою вдвоем, в изумрудный город, мертвяков везем, по весенним раскладам, в ослепительный полдень, с полной сумкой на ремне, кружным путем, натощак, бороду, да, отпустил, как безуспешный вихрь в белые столбы, голые столбы на попутках вниз по кирпичной дороге, быстрым шагом на понтах с мешком, по желтой по дороге, с татошкою вдвоем, в изумрудный город булыжники несем, на больших надрогах, с татошкою вдвоем, в изумрудный город скоро попадем. Ну и текстик, который, в общем, скорее был в качестве песни, да, но это такая текстовая основа его. Хотя он пелся там в группе «Независимый профсоюз» долгое время, и, может быть, будет еще петься. В Питере никогда не было ипподрома, в Питере никогда не было ипподрома, то есть был он до войны, то есть никогда, то есть был он до войны, то есть никогда, никогда его не было его никогда, никогда его не было его никогда. Конь! Блед! Всадники апокалипсиса! Конь! Блед! Всадники апокалипсиса, конь, блед, всадники апокалипсиса, питерский ипподром, выстоим, питерский ипподром, выстроим, питерский ипподром, это наше все, питерский ипподром, это наше все, конь, блед! Всадники апокалипсиса, конь, блед, конь. Блед, конь. Спасибо. Вас я сейчас перенесу совершенно в другое. Я буду здесь сейчас читать свои грузинские эксперименты, ну, грузинские стихи. Переводить их, я думаю, не надо, потому что есть звуковой ряд, который переносит каким-то образом. Порой они ничего не обозначают, но создают какое-то из этого звукового ряда, создается какой-то образ. Поэтому вот как бы вы слышали бы сейчас песню африканскую какую-нибудь, вы же не понимаете этих слов, но все равно вам, ну, что-то доставляет какое-то удовольствие. Может быть, это у меня сейчас получится.
Вот как я написала, допустим, вот эту музыку. Я понятия не имею, что означает слово «de lila». Может быть, это французское слово, и я в Берлине слушала радио, включила радио, и это было на волне 92-94. И я услышала песню Леграна, Мишеля Леграна, «De lila». Может быть, это голубой цвет, я не знаю, что это означает, это был для меня какой-то звук. И вот, исходя из этого звука, у меня получилось вот приблизительно такое стихотворение. Вальси де лила, де ли ла, де ли ла, ли ле, ла ла ла, ле ле ле, ло ло ло, ли ла ли, ла ли, ле ла, де ла, де лия, де ла, далия, де лиам, дила, де лам, далия, дила, дила, далия, де лам, дила, дела, дели, дела, дели, дела, нела, нела, дила, ила, ла, ила, илия, ила, дела, илия, важа, акаки, хвела, нелисла, ебит, шеамде, ла, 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 вальси, дели, ла, гели, капеши, гансти, скутхеши, сахтхеши, арисвела, винц, моисмина, вальси, дели, ла, делия, дела, дели, делия, дели, ла, гели, диланде. Посвящается вот это стихотворение, которое я сейчас прочту, посвящается моим молодым друзьям Николаю и Соломе. Они долгое время жили у меня, и, в общем, они очень талантливые ребята, они снимают кино, пишут концептуальную музыку, снимают кино, в общем, рисуют. И когда они уезжали, они оба сделали вот такие листы, прикрепили на моих стенах. И, в общем, Соломе написала три стихотворения. Ну, они дурачились просто так, написала такое стихотворение. О Джимми Хендриксе, посвященные. Первое, ну, я просто переведу, что там было написано. Хендрикс целовал Лолу и пристально глядел в прозрачной бутылке на Кока-Колу. А Ника написал такое стихотворение, где рефреном было «Ботли Питли». «Питли» — это слово, придуманное им, и ничего не обозначает. Питли – это обозначает только все самое хорошее. Ну, например, девушка Питли, день Питли, небо Питли. Значит, все хорошее и красивое – это может быть Питли. И вот я им посвятила такое стихотворение. Часть первая. «Шенткуй Питли». Мертвые потли, шенткуй питли, мертвые поти, шенткуй питли, мертвые асы, ареш поти, винц дадзера, питли, ботли, тетр кавалдзе, питли с питри, питли с пикри, питли с пипки, пипки с пери, птата парча, чртилши чарча, акис дарча, винц гадарча. Мевичкари, пикрис, питлши, питлис, питлши, питлис, перши, питлис, карши, авал, царши. И кац питли, потол, цвена, питлзе, пикри, питл, тан, прена. Питлис, хмази, анамгери, сихуарули, анараги, гунзасули, питлисаган, фрагментули, патераги. Питл, тан, хвевна, питл, тан, цола, птили, хелит, миняцери, питлис, ботли, кока-кола. Амгер, деба, радио, лагел, деба, адио, радио да хипербола, чуен вицеквепт питлур тангос, меда кола, питлис потли, рогор джини, питлис потлзе, гаэлвеба карзе, страпи, ламборджини, шенткуй питли, мертвуй потли, потлис питли, питлтан прена, питлтан хвемна, питлтан цола, чкари, хелит минацери, питлис ботли, кока-кола. И когда я, в общем, написала эти стихи и прочла, вдруг я поняла, что эти стихи можно читать как
слева направо, как обычно у нас в Грузии читается, как и по-русски, слева направо, пишется слева направо. Я поняла, что эти стихи можно читать и справа налево. И, в общем, я назвала вторую часть «Мугам». «Мугам», так сказать, это форма и жанр старинной восточной любовной песенной традиции. Это какие-то звуки, когда вот обратно я написала, получились какие-то восточные звуки. Я даже не знаю, может быть, что-то и какие-то слова, и что-то обозначает на турецком или на арабском, я не знаю. «Неш юкт илтип, эм юкт илтоп, неш юкт илтип, эм юкт итоп, неш юкт илтип, эм юкт эсар, тетез лага дазар пеша, сиртип иртип, силтип иркип, силтип икпип, сиркип иреп, атад ачрап, иш ит ачрар, кас ит ачрат атасперет, цинив ачрак, эм иркачив, сиркип иштип, силтип цаши, силтип ишреп, силтип Пишрак, бул-бул, ищет галиатши, силтоп апенс, элстип иркип, натлип аре панамгери, натлип анех, натлип алоц, илхтип илец минацери, силтоп илтип, силтоп зеда, варц бул-були миамеда, сатлоп таплоп, сатлоп алоп, илет илтип, илтоп силтип, акок алок, абедрел малоидам пренис сули птата каот, Рилтипитри птаунати тепири чичау паут. Силтоп, илтоп, питрис пери, идумали рогор джими, карзе мали ламборджини. Шен ткви илтип, ивтик илтоп, шишоп эртоп, натлип этлоп, натлип ароп, амазгетуи дамиджере ме верави свергавартоп, натлип иркич, тилех цола птхили, хелит минацери, птхилзе птхили, кока кола. Мне бы хотелось прочитать вам время, третье время. Это в ответ, вот есть журнал, который выпускается в Грузии, это концептуальный журнал, и когда я прочла в Берлине, мне доставили этот журнал, там Иракли Чаркуяни, есть у нас очень талантливый такой человек, поющий, пишущий стихи. И вот у него было написано «Время 2», а я написала «Время 3». И как бы ответ Ираклию Чаркуяни. До, ре, до, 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 ре, ре, до, ми, до, ми, ми, си, ре, ми, ре, си, си, па, си, па, си, мамулис, па, си, царсулис, ре, си, си, ре, си, ар, си, ойлис, ар, си, мшобелис, и си, и соль, и си, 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 дрога вода, си, сдарчева нами, дрога вода, ми, сгакрева, цами, ушедего, даврили, о, ми, сол, ми, сул, ми, сул, си, ми, си, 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 ми, ми, си, си, ми, си, ми, картули, схиват, каргули, схиват, асули, ардавиц, хабисто, като эпши, крещендо, эбис, криманчу, лепши, ре, ми, соль, ре, о, ла, ре, о, о, канта, ре, о, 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 ре, до, до, о, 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 вам ткнарет, ме, отквен, дрошеби, калеби, карвеби, арминда, Минда до ре ми, ре ми до, соль минда, си до до, ре ре, ре си, па си ми, картули ситло, картули схиви, шенхар венахи, шенхар сацмиси, картули мица окро сацмиси, до до ре ми ми, ре до, дро. И последнее на буквах, на Т, например, на П, вот такое. Тртвили тетри толи сткеши, ткараткури стами сечи, тртоли тмата тапечи, тлата тицат самотхеши, тамеби тиятеби, ати вткеши геджеби. Торем тртвили матос тавзе, шеми брали тамеби тиятеби. Твалта тасми даебме битити тутим тата таси, гамовцале уцпа таси, чеми гитхар армом хеде уцпатом тидан гадви хеде, зули гацта самот хеев, шевели еп тата хеевс, зестан мивел да ид дарчи, амитом ацул гадавчи, лага даупрен схивта зваши, тиятебис тейташи, моди
Виисер виотертат тамиташи, тамиташи. Спасибо. Айвенго, Тольятти. Песня была, и стихи были, и теперь вот такая тоже стихи-песня. Называется «Стоит». Вот стоит столица, лакомый кусок, разорву рубаху, плюну в образок. Еду, жди меня, среда, как только приеду, спрыгну с поезда. Выну я заточку, выткну Витьке глаз и продам за гроши старый унитаз. Люди в форме ходят, гладят купола, негатив в кармане, честь и похвала. Это как песня. Теперь вроде как стишок звуковой, да? Термидор. Термидор, помидор, терминатор. Стихотворение. Юна. Юнат. Юнатик. Юнатик убежал. А Вася сел. Вася сел, а Ира грызет. Вася осел. Нет! Вася дважды осел. Ира грызет семечки и грызет и смотрит. Ира смотрит на Федота. Федот тракторист, у него есть. У Федота тракториста есть друг Антон. Антон спортсмен-пловец. Антон плывет. Мамоньки тону, кричит Антон. Стоит тренер Антона на берегу. Тренер смотрит на Антона. Антон тонет. К берегу кричит. К берегу плыви, кричит тренер. Антон утонул. Поминки по Антону. Вышел Вася. Пришла Ира. Приехал Федот. Приплыл тренер. Вася, Ира, Федот, тренер. Тренер, Федот, Ира, Вася. Ира, Вася, тренер, Федот. Федот, Ира, Вася, тренер. Все они любили Антона. Каждый по-своему. По-своему каждый, но. Но любили. А он, гад, утонул! Как жаль, точка. Звонкая бони грубо, дуло в кубы бобра, ребра типа ра, тигры, если тигр выбыли из игры, нырка на дня, там, мать-мать, видна, сидит одна, говорит, да, ангел, сначала куплет тело, Иве, привет, Иве, говорила, есть тебе большая сила, сила, лапа, сила, папа, сила, осень, весны, петни, петь теперь начни и ты. Эвон эмэр эс хоэ. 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 Эвон эмэр э
ты, приторный клитор? Вот еще последнее стихотворение. На, чтобы как бы то, что все хотят выступить и так далее. Называется «Польза». В Будапеште ешьте, в Хельсинки лесенки, в Тольятти кисель, в Париже пожиже, а в Царьграде Бога ради. Спасибо, друзья. Не болтай долго с Дэвидом Боуи, потом вдруг так грустно окажется, темно окажется ночи, ноутбук, и ты стук да стук на кухне в Москве. Москва, квакай, квакай, я тебя простил головастиком, а теперь тебя, жабу, поглядим, поглядим. О, Дэвид, только не надо ответа мне, я все-все знаю, я понимаю все. В Москве весело село, сердце мое разбито. Следующий, квакай, квакай. Но кой я тут, стараюсь, становлюсь старше, старше буду, шеф буду, коньяк лучший, с друзьями лучшими. А, Дэвид, только не надо ответа мне, я все-все знаю, я понимаю все. В Москве весело село, сердце мое разбито. Следующий, квакай, квакай. Не без урода танцуем, скажи, поверю. Меньше перьев нахожу в черте города. Вот теперь меньше пальцев у мясника год от года. Искали, искали такой погоды, целые, целые. Вы ли это... Вылили суслилика, крана, как луна, зовет на ланч, так осетрова. Выли это, свили это, кукушонок полонил кожи вереск, зверск и неженск важен, гаражен, обезображен от рождения день ты. Вы же это выжили, вы выжаты вожатыми, увы. Комнату закурил, видел, вышел гость. Руки думали, так да или пусть, висят цветком на ту пору. Гудели шмеля, ходили самолеты, не улетали. Вышел, тужит гость. Ужинает над ним, стриж, дождь скоро. Один гораст, ходит в гостях он для всех. В послегороде, в послегороде тоже асфальт. Отпускали, а он забыл, запамятовал. И поужинать, а уже над. Друг мой валет червей, мой кореш валет. Пик, телефон отключают. Бьюсь я, не бьюсь, не железо, а вареный. Хлеба давно бы, но тут фрукты полезно. И кто ты такой странный, говоришь дереву? Пока не закопаны, пока чинуй закону. Кому чего? Эй, вы чего? Я же закамуфлирована, вон оперья, и чешуя вдаль. Все обошлось без скандала, без друга, отделалась легким испугом, страшным криком, пары ребер, разобрали старье. Впереди пейзажа загружается река, поле, ни сурка, ни лесника, ни проводка. Выдернем шнур из дуры у пульта, как хорошо и легко, как хорошо и легко. Спасибо. Небольшой перерыв. 7-8. Субтитры сделал DimaTorzok.
Вадим Калинин, Москва. Если голова набита хорошо и зелеными закатами, то это хорошо. Если день до вечера похож на огонек. Видимо, нам выдался неплохой денек. Мы ходили по ветру и ходили против, плавали по компасу, открывали ротик, занимались маленькими темными делами, кушали селедочку, писали на пламя. Хакали, Али, где твои корабли? Хакали, Али, далеко ли до земли? Хакали, Али, мы не туда гребли. Хакали, Али, что ты нам налил? Хакали, Али, лимонную налей! Хакали, Али, лимонную налей! Хакали, Али, лимонную налей! Хакали, Али, лимонную налей! Послушай, товарищ, за что ты нас так? Ведь есть же бардак и андреевский флаг. Послушай, товарищ, болит голова. Нельзя ночевать на таких островах. Послушай, товарищ, нам надо успеть допить, доторчать, довонять и допеть. Послушай, товарищ, послушай, ребят. Ты знаешь, что флагом налею тебя? Хакали, Али, где твои корабли? Хакали, Али, далеко ли до земли? Хакали, Али, мы не туда гребли. Хакали, Али, что ты нам налил? Хакали, Али, лимонную налей. Хакали, Али, лимонную налей. Хакали, бедро с пленка Брайлера купил, минуя очередь, сказал, что очень нужно мне, старушку уронил, что граждане не нравится, а вы с пленков мочить, по-вашему, мочилово, естественно, для них. Желтеет сок в стакане, банан растет на пальме, глядит глазами круглыми в густой туман козел. Цыпленок в целлофане лежит, как Лора Палмер, а Купер едет и едет, и порошок везет. Смешные дирижаблики рисуют в небо лесенку, парей смешной и желтенький, пронзительный на вид. Идет цыпленок жареный, поет цыпленок песенку, и на границе падает космической львы. Пустое солнце желтое, пустое поле баранное, и маленькое перышко в холодном и пустом. Здесь ничего нет нового, здесь ничего нет странного, но очень много старого и доброго при том. Так. Налей мне рюмку водки, и я пойду домой. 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 В твоем огромном доме смеются и кричат. И ты хозяин в коме уже четвертый час. Вокруг такие лица, что хочется ничком. И так дешевле лица мерещится Хичкок. Все зайчики раздеты, все ежики в пизду, и острые предметы уже чего-то ждут. Ты стал как изваяние, я пнул тебя ногой. Налей мне на прощание, и я пойду домой. Налей мне рюмку водки, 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 и я пойду домой. Я встречу недоносков без мозга и волос. Они меня порежут на тысячу полос. Потом сплетут веревку из кожаных ремней и всей своей тусовкой повесятся на ней. Налей мне рюмку водки, и я пойду домой. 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 Спасибо. Дуэт «Марафон», Австрия. Bang, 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 bang
Third pieces.